красиво, высоко, полетно. В этом прекрасном лоне природы поют дети кончари. Якутский народ символически называет молодежь, свою молодежь кончари, подрастающее поколение. Якутские дети, они умеют петь во всех жанрах. Раз, два. От фольклора до классики, вот в этот волшебный мир музыки. Мы пронесли эту любовь через всю нашу жизнь. У каждого поколения есть свои звездочки. И у нас были. Вот они были солистами, звездами тех времен. Ну как, приехали? Очень даже хорошо. Очень долго ехали, но... Как дорога была? Еще одна заслуженная. Я считаю, что якутские дети, они умеют петь во всех жанрах, и у них очень красивый природный голос. Ансамбль «Кончари» – это мое счастливое детство, которое полностью, воплощает, все мои вот эти вот впечатления, связанные с ансамблем «Кончари». Раз, два, три. Неужели это наша школа? Это наш родной кабинет, ребята. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, все умеем петь, да? Да. Вот однажды к нам в класс зашел неизвестный мужчина. Он сразу представился и сказал, что будет преподавать урок пения. Я с малых лет слушал радио, вот, круглая тарелка. По этому радио вот передавали песни центральных хоров. И они так чисто, звонко пели. Мы же дети были тогда. И эти песни мне очень понравились. И я хотел, чтобы якутские дети пели так. Ведь это не зря он слушал. Значит, он вырабатывал себе вот такой эталон звучания детских голосов, который бы именно соответствовал вот его понятию. И он это добился, у него дети именно поют, и форманта, вот эта высокая форманта, она как птички над звучанием звучит. Тот год, сразу в 1972 году, был проведен фестиваль по всем жанрам. Выступали. Через месяц мы заняли первое место. И нам дали премию «Баян». И вот с этим баяном я создал этот хоровой коллектив. Василий Степанович является учителем истории. Да? Раньше он занимался в народном хоре, вот на Яхинском народном хоре, да? И его руководителем был тоже очень такой профессионально подготовленный и любящий свое дело Семен Гаврилович Васильев. Семен Гаврилович Васильев как раз воспитал вот своих учеников, в числе которых был и наш Василий Степанович Парников. И, видимо, вот обучаясь у него, видя, как он работает с хором, а вот этот хор самодеятельный, там, значит, были кочегары, доярки, коневоды, учителя этой школы. То есть люди, которые не имели музыкальной грамоты. И вот он перенял весь этот опыт, и в 1972 году как раз, видимо, как творческому человеку, историку, учителю не музыки, а историку, захотелось создать хор. Вот тогда Василий Степанович загорелся идеей привлечь к хоровому пению не только взрослое население, а детей.
с детского школьного возраста прививать им интерес к музыкальной культуре. Старенькое здание было. В этой школе мы вот начали работать, но потом несколько лет тут построили новую школу, вот эту школу. И вот в основном прошла вот в этой школе наша работа. Выделен был кабинет, да, выделены были изначальные, видимо, инструменты. Там у нас всегда стояла пианино, баян. Много названий перебрали, но большим голосованием единогласно назвали Кенчери. Кенчери. В переводе с якутского «молодая поросль травы». Атам. Кенчери. Так называется детский ансамбль 8-летней Мирёнской школы Усть-Алданского района Якутской АССР. Так, оформлял, разные цитаты тут написал. Например, была такая цитата: «Запоет школа, запоет весь народ». Вот я всегда вот как-то проходя мимо вот этого, да, задумывалась. Запоет школа, запоет народ. Это об очень многом говорит. Нет, наверное, вот в нашем поселке детей, которые бы не занимались в ансамбле. То, что это такой подобный коллектив, созданный в небольшом населенном пункте нашей страны, творческую основу которой питают выпускники, учащиеся практически одного образовательного учреждения, вот такого коллектива в нашей стране, в Российской Федерации, нет. Участники ансамбля всегда заняты осенью, зимой, весной. А лето, наверное, самая долгожданная пора. Это летний лагерь, выезды на природу, совместный отдых. Ну, всем доброе утро. Да, сегодня у нас вот природа дает очень прекрасный солнечный день. Так, костюмы есть? Да. Бастыга есть? Да. Илинка бихер есть? В ансамбль принимают не каждого. Непременное условие – хорошая учеба и активное участие в общественной жизни. В то время мы начали гастролировать. А гастроли у нас были близлежащие населенные пункты. Тогда вот нам казалось так же далеко, как и Москва. Это у нас первые шаги были. За пределы республики пропагандировать наше искусство саха. Мы своим гастролям готовились очень тщательно, основательно. Самарканд, Ташкент. И там мы выступали во Дворце пионеров. Там был главный хормейстер Узбекского детского дворца пионеров. Он признался, удивился, как дети вот такого холодной страны поют так звонко, так чисто. Мы до сих пор этого не добились. Говорили, что из какой-то деревни, да, вот неизвестная деревня, 8 классов всего, да, школа, и вот дети так поют, такой уровень пения, и все вот поражались. Фотокорреспондент ТАСС Рафик Гафур, он 2 дня нас сопровождал, и он напечатал, оказывается, на первой странице газеты «Правда». В тот период времени мало кто из детей, вот, обычных детей, глубинки, не то что российской, но вот и у нас в республике, имел возможность вообще выбраться на российский, на такой хороший всесоюзный уровень и иметь признание и успех.
то, что мы знаем, имеет ансамбль Кинчери. Ну, конечно, это каждодневный труд. После школы, да, после уроков мы всегда оставались на репетиции, да. И, конечно, это была огромная работа нашего учителя, ну и, конечно же, нас. Школа работала в двухсменном режиме, да, и заниматься было очень трудно. Надо собрать же хор в целом. Некоторые учились до обеда, некоторые после обеда. До глубокого вечера занимались. Все пели. Безусловно, у каждого выпускника Кинчери есть что вспомнить. Это выступления, гастроли, много выездов. А чтобы выступать на таких высоких сценах, нужно было много репетировать. И, конечно, сейчас есть у нас что вспомнить, что мы теплотой, радостью вспоминаем. Все наши вот, Алина, Лина, Варя, Лида, это все наши. Ну, 3 раза в неделю занимались, всегда с рвением всегда ходила на занятия. Никогда не опаздывала, никогда не пропускала. Каждодневное почти занятие, вот это и привело меня вот к такой артистической деятельности. На все вопросы не знаю. И вдруг я вижу, что подтаявшее наше мороженое тихо течет к Василию Степановичу. Все секреты не рассказывай. И вечером у нас был итог дня. Я стою, конечно, плачу. Надо воспитать ответственность, патриотический дух, чувство коллективизма, товарищества, дружбы. Вот на этих принципах только организуется коллектив. Он как историк, да, сначала проводил политминутка, да, мы говорили о ситуации страны. Поэтому, если Василий Степанович что-либо спрашивал, чтобы как-то более подготовленно подойти, я вот именно каждый вечер смотрела время, передачу «Время», да, чтобы быть в общении. Это его педагогическая деятельность во всем проявлялась в детях. Дети могли совершенно спокойно, их очень много, да, но их нигде не видно, не слышно. Они очень спокойно вели себя в таких маленьких помещениях. Они всегда вот, здороваются, всегда очень почтительны. Во всем их манере держаться, манера поведения, это указывало на их воспитанность. Без дисциплины нигде не будет успеха. Это я давал понять детям сразу. Так, и я организовал самоуправление детей, так, чтобы руководили сами дети свою группу. Вот это помогало. Это выразительно, торжественно и... Показываем. На уроках музыки, да, Василий Степанович не только обучал пению, он рассказывал нам о многих композиторах. Тогда вот сельскими школьниками это было недосягаемо. Но какое музыкальное воспитание будет без классики-то? Вот поэтому я давал эти уроки. Каждый ребенок должен знать великих композиторов Моцарта, Бетховена, Шопена, Рахманинова. Наш урок всегда начинался с распевки. Мы распевку начинали по гамме, по трезвучиям уже, по голосам разделялись. По группам репертуар мы подбираем. Для младших групп, детские, маленькие такие.
а потом усложняем постепенно, а потом старшая группа обязательно исполняет классические произведения, русскую классику, якутскую классику. А Василий Степанович именно обучает тому, что голос человека, голос ребенка тем более, это является инструментом, и любой голос можно настроить. Можно придать любой тембр. Считают, что не бывает людей, у которых нет голоса. Когда голос есть у каждого ребенка при рождении, когда он издает первый звук, это и есть его голос. И только просто его надо развить. Очень осторожно, очень бережно относился к голосам детей. И благодаря этому вот дети, повзрослев, даже сохраняют свой детский чистый голос. И многие хормейстеры, и приезжие, и те, которые слушали коллектив за пределами республики, они все отмечают вот именно вот это полетное звучание голосов кенчей. И самое интересное, дети-то уходят, и они сменяются, приходят новые, но поют-то все одинаково. То есть, ну, в принципе, манера как бы пения, то есть этого коллектива, она очень узнаваемая. Он как-то вот заставлял петь на дыхании. Вот сейчас вот распелись девочки, да, я сразу вспомнила. Он же нас, он очень долго у нас вот именно вот распевка у нас очень долго проходила. И мы пели очень сложные вещи. Ну, дети, они же как губки, да, все вот как бы говорят, вот они принимают очень так легко. У них очень хорошая координация дыхания. Они могут очень долго тянуть певческий звук, причем очень красиво, высоко, полетно. Потом каждый ребенок поет, и не только он поет для себя, он слушает, как другие остальные голоса поют. Это очень редчайшее такое, можно сказать, качество. Я много сделал опытов и основывался на высказывании великих людей. Они говорили, человеческий голос – это универсальный музыкальный инструмент. Вот я придерживался вот этого принципа. Голос может подражать что угодно. И сначала Василий Степанович создал хор. Потом пришла идея, что это не только хор, да, а дети должны двигаться, да, они должны заниматься хореографией, да, создается танцевальная группа. В 1974 году Василий Степанович Парников обратился с просьбой к Зое Гаврилевне Ксенофонтовой, сейчас ныне протодиаконовой, чтобы она создала танцевальный кружок. И Зоя Гавриловна согласилась, и год она нас обучала танцевальному искусству. И затем к нам пришла вот Елена Степановна Прокопьева. Та любовь, которую вот привили нам и Зоя Гавриловна, и Елена Степановна в первую очередь, да, вот нас двигало, чтобы мы вот обязательно ходили на репетиции, не пропускали, не опаздывали. Раз, два и три. Урок начинается у нас с поклона, потом у нас разогрев на станке. Раз, два, три, четыре. Мы танцем проявляем свои эмоции, а также мы можем благодаря танцам путешествовать и развиваться в плане искусства, также развивать наши таланты. И потянулись, и три. Нас всегда приглашают, да, и поэтому иногда чувствую такую... Момент славы.
Наш репертуар отличается многообразием вокально-хореографических композиций, разнообразием традиционных танцев народов Якутии и мира. Каждое произведение имеет какое-то содержание, душу. И вот это пение и танцы совместно усиливают, показывают, открывают эту душу, этот образ. Вот поэтому достигается успех у зрителей. Ну, в первую очередь, это понимание того, что чувствовать звук, чувствовать мелодию, слышать через музыку даже природу, окружение свое. Думаю, что каждый человек должен знать культуру и фольклор своего народа, должен знать свой национальный танец, уметь его танцевать. А классика – это основа всех танцев. Считаю, что в танцевальном искусстве и это является связующим звеном между фольклором и классикой. Когда был маленький, хотел быть более гибким, более ловким, быстрым. Сравнением, когда я впервые вступил, это уже у меня очень большой прогресс. Сейчас я менее волнуюсь, у меня теперь намного заряжен, чем когда-либо. Побольше. Особенностью танца под живую музыку это является то, что танец и музыка образуют некий синтез. Нам, танцорам, нужно попадать в ритм песни. Живая музыка вырабатывает чувство ритма. Это мы одновременно можем показывать и с песней, и с танцами, и музыкальным сопровождением. Ла, три, ля, и, ля, си. Я сейчас думаю, что это по воле случая, наверное, они незапланированно приехали в наш район. Это в Хангаласский Улус. Потрясающий был концерт, и после концерта Василий Степанович сказал: если есть желающие дети, мы вас приглашаем к себе. И это было как приказ на старт. Я приехала, жила у родственников, жила в интернате и занималась в этом ансамбле. Закончила, поступила в Уральскую консерваторию и стала певицей. И через 20 лет после окончания школы мы бок о бок работаем с моим наставником. В свой отрезок, когда я уже занималась в ансамбле, мы тоже ездили много. И где бы мы ни были, даже оценка вот именно профессионалов, которые занимались этим, она была очень высокая. В Перми во всесоюзном празднике, музыкальном празднике детей, там тоже представляли, значит, творчество якутских детей. Так, пели, танцевали. В разное время его оценили выдающиеся хормейстера нашей страны. В частности, корифей хорового искусства Владислав Соколов, композитор Лев Сивухин, наш замечательный хормейстер, создатель Большого детского хора Центрального телевидения Всесоюзного радио Виктор Попов, профессор Новосибирской консерватории имени Глинки Юрий Брагинский. То есть каждое время, после каждого их выступления оценивали такие выдающиеся мастера профессионального хорового искусства. Мы были во всесоюзном лагере «Артек».
тоже на протяжении всего сезона давали концерты, ездили по разным лагерям, и давали концерты. После наших концертов, да, мы были напечатаны уже, значит, в газетах «Правда», и там уже, хвалебная была такая вот, хвалебные отзывы о наших, значит, концертах и, значит, о наших исполнениях прежде всего. Конечно, там говорили, что мы исполняем классику на таком уровне. Идея Василия Степановича, что ребенок, он может петь в 3 манерах. Это вот голос, которым мы просто говорим, это народное, да, и академическое пение есть, и фольклорное. Василий Степанович говорит, что каждый ребенок может именно в этих 3 манерах петь. Они это доказали на протяжении 50 лет. Вот тебе и пожалуйста. Чудо, что вот эти 50 лет он является эталоном, брендом он был и есть брендом Якутии в звучании детского хорового исполнительства. Скорее всего, нашел ту золотую середину, да, что дети, свое родное, конечно, исполняют, да, и в то же время они хорошо пользуются резонаторами, вот головными в частности, да. У них правильно поставлено дыхание. И звук очень такой легкий, льющийся, свободный, то есть нету зажатости. Я вот доказал, что у якутских детей есть 3 голоса. 3 голоса. Первый голос – это естественный, разговорный. Второй – с колысак. Вот такой голос дается не всем. Например, вот вот такие упражнения вот я сделал вот среди детей, и у кого слух хороший, они сразу подкладывали, потому что вот якуты это национальное пение. Вот такой голос дается не всем. Природа создает некоторым. Например, у меня вот были Толя Барнашов, Варя Мнатова, Аля Бережнева. Около 10, в течение вот 50 лет с таким природным голосом, только около 10 детей я наблюдал. Но мы делали искусственно, разбивая специальными упражнениями. Вот получали этот колосок. Якутские колокольни, они исполняются вот на горле. Большая нагрузка на связки идет, и другая манера звукоизвлечения. Когда я начала петь сразу вот со 2 класса, 3 класса стала солисткой петь, да, и вот здесь мои кусалданские, мои земляки все сказали, вот у девочки народный голос, и у нее будущее, всегда говорили. Музыка var da. Кырдалкыга, Джерехмогум, вот того периода самые вот народные песни пела. Да, он подбирал песни вот того времени, мелодистов, хорошие песни, Уйгуласа и Мытыгага, вот такие песни он учил. А так я по природе с самого детства, тоже с 3 лет, наверное, слушала мамино пение, ее Тоюк и ее песня «Бихик Рета», это как бы колыбельная для дочки. Вот ее песни слушала, и вот с детства у меня вот народным пением больше как-то вот тяга была.
И однажды Василий Степанович сказал, чтобы я пела народные песни. И я уже начала. Я уже давно, уже более 10 лет занимаюсь тоже с детьми в летнее время. Летнее время делаю лагерь, где дети тоже приходят с разным голосом, с ними ставлю номера. И вот методика Василия Степановича мне очень сильно помогает и по жизни, и как думать, и как к детям относиться. Вот это все во мне всегда было. И педагогика у меня тоже как-то внутри тоже есть, она очень близкая. Якутские дети воспитаны на пении тоюко, агохая. Вот. Они, там горловое пение. И сделать детей, чтобы они тоже горловое у них осталось, но в то же время перейти на классический вариант, это довольно было сложно для якутских детей, понимаете? Но здесь блестяще справился Василий Степанович. Третий голос, самый главный, то, что мы достигли, это называется головной звук. Вот эту манеру создали итальянцы в XVI веке. И они благодаря этой манере создали оперы известные. И вот эта манера передавалась по всему миру. И сейчас это эталон пения, академическое пение. Я вот думал, изучал вот энциклопедию. Как называется это пение, вот энциклопедия? Написано там просто, это вокальное пение, оперное пение, классическое пение, профессиональное пение написано. Это уже неудобно. Ну вот в энциклопедиях Келдыша, да, в 2 изданиях я проверял, почитал. Там тоже нет такого выражения академическое пение. А зато есть академический театр. Ну и я, почему не называть это пение академическим? Создал новый термин в Якутии. В академической манере первые начали петь детишки нашего ансамбля, именно в академической манере. До этого, наверное, не пели. Ну, просто вот какие-то эстрадные, свои народные песни пели, а вот именно академические, хоровые раньше, наверное, не пели. От фольклора до классики, вот именно это как раз-таки вот затрагивает его авторскую идею. Именно Василий Степанович очень большой нажим делал именно вот на исполнение, на академическое исполнение. Вот Лина, Инга, еще я. Мы сразу поступили в музыкальное училище, вообще без проблем. Сразу поступили, прошли прослушивание. И вот я думаю, это тут, конечно, это заслуга вот именно Василия Степановича, потому что он не только нас учил, он еще требовал. Он учил нас именно вот ансамблевому пению. Это не каждому дается. Вот с детства он как бы нам именно вот это вот дал, вот такую вот школу, такую базу, что нам было потом очень легко было выступать. Веры, которые в них посадил, заложил в подсознание, в подкорку, да, вот их руководитель, оно потом ими движет в жизни. И каждый из них вот с этой вот звездочкой, с зажженным каким-то таким вот
огоньком, одухотворенностью, не знаю, духовным огнем, да, творческой искоркой. Вот она подпитывает потом всю жизнь. 2, 3! Ребенок должен быть многогранен, не только, вот, допустим, узкой музыкой. Да? Я, когда занималась в ансамбле, я и танцевала, я играла на хамусе, мы читали скороговорки, мы и фольклорные все вот эти хэджа, гоха и все делали. Сначала чувство страха, потом это чувство пропадает, и мы уже начинаем гордо, уверенно петь перед зрителями. Ребенок раскрывается, и потом уже сам решит, надо ему это или не надо, но во всяком случае никогда лишним не будет. Рядный танец уже. Хлопают? Да. Например, мне кажется, вот эти все воспитанники, которые занимались там, пели, танцевали в этом ансамбле, и не только в этом ансамбле, я их встречаю, у них нету комплексов. Самим существованием этого коллектива они задают тон всему музыкальному, детскому музыкальному образованию в нашей республике. Самим фактом своего длительного и успешного существования, активной творческой деятельности. Особенность ансамбля еще и в том, что мы все очень активные. И тогда, и сейчас были много выступлений, гастролей. Таким образом мы, конечно, расширяли кругозор, раздвигали границы, открывали новое. В 1985 году ансамбль Кенчери снимался на грампластинку Государственной академической хоровой капеллы имени Глинки, это в городе Санкт-Петербурге. Так, это было тоже такое знаменательное событие. Мы вошли в студию. Очень большой такой был камерный большой зал. Там была отдельная комната, где сидели вот именно звукорежиссеры. Было, да, ощущение гордости. Быстрокрылые ветры дарят новые песни. Даже зимние вьюги нам веселье несут. Я пошла, значит, в Кенчери в 77-м, а в 79-м вот как раз вместе с группой, вокальной группой, мы поехали сниматься по центральному телевидению в программах «Творчество юных» и «Веселые нотки». И я там выступила как солистка, да, вот «Веселые нотки». И мы выступали там на одной сцене с примадонной нашей вот российской эстрады с Аллой Борисовной Пугачевой. Мы как зашли в зал, мы сразу ее заметили. С рыжей копной волос, сидела прямо такая в сторонке. Я была под таким впечатлением, я всем рассказывала. Ну, кто-то верил, а кто-то нет. Ансамбль Кенчери выступал наряду со звездами. И с восходящей звездой Аллой Пугачевой выступала Настя Готовцева. Сегодня она заслуженная артистка нашей республики. Я считаю, что вот ансамбль Кенчери дал мне именно вот, подарил мне такие моменты, счастливые моменты детства, да. Конечно, каждый герой моей передачи для меня особенный, но видеть в своей передаче свой родной ансамбль – это вдвойне приятно. Прямой эфир, на середине сартана вот заходишь и вот сюда встанешь. То, что моя жизнь будет связана с культурой, с телевидением, наверное, было заложено еще тогда в ансамбле, и таких вот выходцев из Кенчери журналистов нас много. Ансамбль Кенчери стал визитной карточкой нашей республики. И его успехи, достижения всех восхищали и ошеломляли.
Об этом говорит их участие во многих масштабных мероприятиях. Пусть и впредь дела и помыслы ваши будут предназначены народу вашему. Надо сказать, что именно вот пик их развития, пик их достижения совпал во времена, скажем, Михаила Ефимовича Николаева, первого президента. И он, конечно, заметил успехи, достижения детей и во всем старался помогать. Будь это материальная база, будь это поддержка их участия где-то. Да. И мне кажется, даже сегодня, если мы говорим «музыка для всех», то ансамбль Кончари – это и есть основа для подражания многих коллективов и руководителей. Это тоже очень трогательная тема. И мы впервые с якутских детей съездили в Африку. У нас был тоже Новый год, зима, мороз тоже, а там 15 градусов тепла. Вот когда мы летели самолетом до Москвы, потом с Москвы до Туниса, дети доставали учебник, и они занимались. Оттуда обратно ехали, дети тоже сразу вынимали свои учебники. И в Тунисе определенное время садились учить уроки. И вот мы там выступали, показали, на 6 языках мы выступали. Когда мы пели подмосковные вечера, и там русские женщины тоже расплакались. Да, потому что они тосковали по своей родине, наверное. Весь зал встал. Там японцы были, корейцы были, послы там стран. И так нас проводили аплодисментами. Было приглашено очень много послов разных стран. Василия Степановича 11 послов приглашали к себе на работу. 92-й год. И пока мы из Туниса не уезжали, эти предложения, пусть от 3-4 государств, но они поступали. И патриот Василий Степанович никому согласия не дал. В 90-е годы, когда наша страна перешла на рыночные отношения, у нас был телевидение, радио, ликвидирован симфонический оркестр и хор. И после него, как цепная реакция произошла, стали распускаться самодеятельные хоровые коллективы. Вы понимаете, что тут было людям недопение, надо было воспитывать детей, и хлебом насущным надо было жить. И он за это время удержал этот свой коллектив. Несмотря на сложные 90-е годы, для ансамбля это был самый пик. Начались заграничные выезды, Тунис, Франция. И где бы мы ни были, мы всегда были верны нашим якутским традициям. Без этого никак. Ой, губаяңлогордон! Ологордон! Жол соргу тасқайдон! Тасқайдон! Урой! Айқал! Урой! Айқал! Урой! Айқал! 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 Национальную культуру мы стараемся передать не только через обряды, традиции, песни, танцы, но и национальный костюм тоже несет дух народа. Через костюмы, украшения мы раскрываем нашу культуру. Изготавливаем сами, делаем эскизы, очень усердно
думаем, обрабатываем. Для танцоров одежда тоже очень важную роль играет. Для национальных танцев мы почти сами все добавляем, прибавляем, шьем эти бастыня. Вот это, например, костюмы, да, когда исполнится ансамблю 20 лет, значит, 30 лет тому назад. Вот этот костюм 75-го года. Этот костюм хорового коллектива, это тоже танцевальный костюм, когда в ансамбле было 20 лет. Когда мы только начинали заниматься танцами, не было ничего в магазинах. Это вот далекие 70-е, да, и вот эти колготки белые, тапочки нам шили родители, юбки нам шили родители, белые трико — это был просто верх фантазии. Костюм Туяр Мако. Вот этот костюм дорогой, потому что они впервые исполнили оперу Нюргун Батур. Главная моя задача была создать детскую оперу, якутскую детскую оперу. И я это добился в 2009 году, когда здесь проводили Олонко. Я вот поставил Олонко Нюргун Мото стремительный. И на самом деле эта опера была написана для профессиональных взрослых музыкантов. Василий Степанович всегда ставит перед собой сверхзадачи, и иногда удивляешься, что вот как бы для него нет ничего невозможного. Если он захочет, мне кажется, он и на Луну полетит. Я целый год прочитал эту книгу Нюргун Мото, подобрал самые подходящие там моменты и сценарий написал и поставил оперу. Опера заняла гран-при на международный фестиваль «Таланты без границ» называется. В 2017 году здесь проводился второй международный конгресс «Музыка для всех». И там присутствовал сама президент Всемирной организации музыкального образования Шида Вудувар. Мне очень понравилось, я впечатлена просто одаренностью, гениальностью вот этих ребят. Мне очень понравилось, да, вот как ребята исполняли эту оперу, да, и вот эти вот звуки природы, которые вот они исполняли, было очень интересно. Исполнение, качество этого произведения, вот это уникальное вызывает интерес. И везде, вот где он показывал, конечно, вызывало самые положительные реакции. Его коллектив — это такой инструмент, который гибкий и который может настраиваться как бы на разные стили, на разные жанры, на видовые направления музыки. То есть, вот я же говорю, что редко какие коллективы так, В России есть такая методика, когда разучивают оперу в школе. При том, что интересно, что они разучивают в школе, приглашая еще оперных певцов. Вот как-то так. Вот. И такие программы есть. Просто люди не в курсе. А то, что дети могут это сделать, это факт.
этот ансамбль, он ансамбль-новатор. Очень по многим направлениям этому ансамблю принадлежит первенство в продвижении детской музыкальной культуры в нашей стране и за ее пределами тоже. Вы знаете, звучание голосов кенчери, оно нашло применение в силу своей чистоты, мелодичности. Вот поэтому им удается сочинение богослужебного характера. А говорит, это же здорово, это дети откуда-то из Якутии, откуда, где это? Вот, а они пели. Это большой прорыв в искусстве. Вот такой эксперимент был сделан, и ребята, участники ансамбля, хорошо чувствуют эту псалмодию, называется псалмодия, когда вот на одной ноте идет проговаривание текста, да, потом идет распев, да, и там есть свои законы, свои правила, и нужно обязательно следовать канону. Это тоже впервые в истории Якутии и России. Якутские дети спели литургические произведения. Это же церковная классика. Тогда вот 7 января я вдруг слушал радио. Там, оказывается, выступает владыка Зосима. И он сказал, выступление детских хоров Кенчари и Соловушки – это эпохальное событие. Это прорыв в духовном, культурном развитии Якутии. И такое удовольствие, во-первых, торжественно, во-вторых, очень зрелищно, красиво оформлено. Это, конечно, настоящий праздник. Это массово, это очень красивые костюмы, великолепные голоса, хорошо отрепетированные хоры. Я просто потрясена. Экспрессивно. Экспрессия, талант, выдумка, торжество, искусство, фантазии. Ощущение успеха, которое они почувствовали, которое вот было в них вложено, оно помогает им всем впоследствии расти по жизни. Но каждый в своей области они добились таких определенных успехов. 5 заслуженных артистов, 5 заслуженных работников культуры, около 30 или 40 отличников разных сфер, образования, культуры, социальной сферы и так далее, и так далее. Они работают в театре оперы, балета, они танцуют на больших балетных подмостках. Это украшение нашего Государственного театра эстрады имени Юрия Платонова. Эти артисты уже заслуженные артисты, то есть признанные народом артисты. И это самое главное. Наш ансамбль является кузницей кадров, которые работают сейчас в сфере искусства и культуры. Очень много среди них заслуженных артистов культуры и хореографов тоже очень много, которые сейчас уже, став профессионалами в своем деле, они создают свои коллективы, приобретают популярность и уже пропагандируют якутскую культуру уже сами вот за пределами России и за пределами республики нашей. Аласка Иргатара, танцевальный коллектив, был создан в 2014 году. И вот уже мы в 24-м отмечаем 10-летний юбилей. Зажигательный испанский танец.
Никогда не поздно заниматься любимым делом. И его можно, вот эту вот любовь к своему хобби, вот к такому творчеству, как хореография, невзирая на возраст, можно пронести через всю свою жизнь. И еще я бы хотела сказать очень много вот добрых слов о нашем руководителе, о нашем художественном руководителе Прокопьевой Елене Степановне. Елена Степановна, дело в том, что это уникальный случай. Она учитель наших танцев, когда мы учились в Кенчаре, когда мы были участниками ансамбля Кенчари. То есть она в 10 лет, взяв нас, она до сих пор является нашим художественным руководителем, постановщиком танцев, вдохновителем, генератором наших идей. Мне вот это, Вот это, да? Покажи. Вот наши друзья, которые сейчас по жизни наши, да, это все вот из тех времен. Мы знаем их уже вот, ну, без малого 40 лет. Она будет очень красиво смотреться, и мы будем блистать, да? Все ученики, все поколения дружны. А ведь иногда даже в семьях, пусть даже 10, пусть даже 2 ребенка, 3 ребенка, иногда они дружны. А все поколения Кенчари, они до сих пор вместе. Действительно, наш ансамбль, да, сыграл огромную роль в становлении детского хорового искусства нашей республики, даже и в России. И Василий Степанович разработал авторскую программу «От фольклора до классики». Да? Эта методика оценивается искусствоведами очень на высоком уровне. Так? И есть идея о том, чтобы вот на будущее, да, в развитии создать республиканскую детскую хоровую школу имени Василия Степановича. Эта школа нужна была бы, это уже готовая, это вот готовая земля, где можно просто семечку. И оттуда вот это пойдет ростки, и это уже все. Это будущее музыкальной культуры. Сколько прямо даст этот национальных кадров, тем более администрация Улуса поддерживает. Ансамбль Кенчари является фактически брендом детского творчества Усть-Алданского района. И в дальнейшем, наверное, ансамбль как будет развиваться как центр хорового пения, уже носящий имя его основателя. Для этого силами и Министерства культуры республики, и района будут создаваться все условия, в том числе материально-технические, кадровые. Как воспитать подрастающее поколение? Из поколения в поколение мы что хотим? Здоровое поколение. Здоровый человек, он умеет петь, умеет танцевать. Вначале ребенку только через духовность приходит, только через грацию, через стихи, через песни. Сохранение не только вот этих самобытных ансамблей, а самобытные ансамбли будут основываться там, где есть школы, детские сады, где люди живут, трудятся. Республика Саха-Якутия, для этого уделяется очень большое внимание и впредь будет уделяться, чтобы во всех, даже самых отдаленных уголках нашей республики дети могли заниматься культурой, искусством, постигать себя и находить свой путь. Ансамбль Кенчари – это гордость Усть-Алданского улуса, это гордость республики, это гордость России. Я благодарен моим детям за то, что они поверили мне. Как не гордиться такими детьми? Не зря работал.